Девочка из блокадного Ленинграда посвящается Тане Савичевой. Как странно, мне больше не хочется есть, и ноги совсем не болят. Нет, нужно подняться, хотя бы присесть, ведь я — это мой Ленинград. Пока я живая, живет город мой, зажатый в блокадном кольце. И мама живая, и братик живой, замерзший на нашем крыльце. В окна разбитые, падает снег, паркет укрывая ковром. Я верю, что к счастью придет человек, но все это будет потом. Потом, через время и снежную мглу, пройдя по дороге смертей. А может быть, я насовсем не умру, уйду просто к маме своей. Нет, нужно подняться, нельзя мне лежать, ведь я — это мой Ленинград. Нельзя нам сдаваться, как хочется спать, укутавшись в снежный наряд. Третий год мы в блокадном плену, бомбежки, разруха и смерть. За что ты, Боже, придумал войну? За что мы должны умереть? Опять мне приснился загадочный сон. Стою я одна над Невой и вижу, как чайка мне машет крылом и манит меня за собой. Потом вдруг она взметнулась, она к небесам, и скрылась в седых облаках. И были мамины, были у чайки глаза, любовь в них, забота и страх. Немного посплю и пойду за водой, чуть-чуть только сон досмотрю. Нет силы бороться. Прости, город мой, и помни, тебя я люблю.